Всем привет! С вами Катя <соединяющий> и с вами Ксюша. Сегодня мы снимаем видео челлендж шоколадки. Uh, как они называются? Ритер спорт. <соединяющий> ритер спорт. <соединяющий> <соединяющий> мы их только сегодня Mini купили. Они Ритер спорт мини. Я сказала Ритер спорт мини. Погнали дальше. Эм, короче, тут у нас четыре э, вкуса. Четыре вкуса каждого по два, но тут. Хорошо, ну, по шоколадке в общем. Поехали. Первый, кто завязывает, закрывает глаза. Закрывает. Закрывает Закрыл, по-настоящему Так, я дам Ксюше сейчас вот такую шоколадочку. Дам ей попробовать. А ну да, я знаю, она угадает. Сейчас раз попробуем. Ротик пошире, ротик пошире. Сейчас я от... я мне с очки. Такая шушиштенькая. -шу -шу -шу. Вот так. вот видите, это по шоколадочка <связывается> Блин, у меня очки застряли. <свист> <свист> Она чисто посмотрела, какой шоколадки здесь не хватает. Белый. Да. Ну, понятное дело, блин. Дай. Не доедай. Слушайте, вот, вот ты можешь вот эту плиточку съесть, а ту оставить, потому что, ну, мы же по второму кругу потом еще пойдем. Можно Этими? обманывать, да. Можно обманывать еще. Я что тоже ложи, много ложи свою вот сюда. Да, да, нормально. Так, дальше я закрываю глаза. Ну, сейчас, короче, Честно, нет. вот закрываешь глаза и правда, ну, не хочется их открывать, потому что загадка. Да, потому что ровку, интересно. Вот, да. Короче, я и даю вы видите, надеюсь. Такой цвет. Красивый такой. сейчас, подождите. Я, короче, тут открою сейчас. Сейчас пройдет тысячу лет, люди, и Ксюша откроет. Да, тут лучше. Спасай. Ну, давай. Это клубника. Ага. Розовый шоколад. Да. Ну, там, и да. эм, я, и она пока угадали гадать то ничего а, тут не туда это мое чтобы мы не путались чтобы путать потом нормально было чтобы мы не ели друг дружкины ферма просто кинь туда фантик так Сюша закрывает глаза правда не хочется смотреть чтобы как бы ну было интересно Сюша будет пробовать вот такую шоколадочку она вот так выглядит ну, вам, честно, не видно. Ну, так она вот. Прошло тысячу лет, Катя открыла шоколад. Ты там еще рот не открывай, я ее еще не открыла. Ну и кто дольше открывает? Я или Катя? бережно, аккуратненько. Она прям хрустнула. Это печенька. Да. Такая черненькая. Ну бы она прям чисто символически хрустнула. Да. Если бы она не хрустнула, может, Кисер бы и не угадала. Потому что ей попался бы только шоколад. А так счет пока что 2-1. Проходят люди, я их не замечаю, так что вроде нормальный счет. Погнали. Подожди, давай. как? Главное, и запутаться, кто какие не пробовал. Зачем? Неважно, не надо читать. Говорит, Закрыла. Сейчас я подумаю. Я и даю вот такой вот... Ты что, видела? Нет. Просто я слышала, как она отлетела. Ну, закрой глаза, а то все подумают, что ты подглядываешь. Ребят, я вам объясняю, нет смысла подглядывать. Такую вот, такую вот. Такую вот. Которая уже полетала по траве. Она же была в упаковке. Сейчас Ксюша откроет. Кто знает? Кто знает? Люди видели. Это заказано в суде. <с> да блин, она не открывается Она не открывается, шоколад Блин, Рил не открывается Что делать, Ксюша, когда не открывается шоколад? Плакать Давай, открывай ротик Ну, давай Я поняла, что это Что? Это голубая Да Точнее. что она молочная. Точно писала. Давайте. Сейчас, подождите, я сяду. Блин, мне очень неудобно сидеть на ногах, как Катя сидит на ногах. Второе видео уже сижу на ногах. Второе. Угу. Ты сказала, все. ты все сказала, люди. Давайте. Ну что, я же не сказала, какое. Снимали. Так. Они узнают. Слушай, я дам. Закрыла назад. Да. Ну, да, да. да вот такую, нет, не такую, вот такую шоколадку. Такую вот шоколадочку. Сейчас мы ее откроем. Так, открываем, открываем. Я чувствую, что ты ее берешь из упаковки торта. Неправильно. Не, я просто все слышу. Она все слышит. <laughs> У меня уши есть, поверь, представляешь? Нет. Не представляю. Открывай рот. Писай. Это мой белый шоколад. Это мой белый шоколад правильно? А я думала запутать. Ха-ха-ха. <laughs> <laughs> В данный момент у Ксюши еще есть. Я, кстати, там твою твой голубой. Нормально. Я закрываю глаза ничего не вижу и ксюша догадками дает мне какой-то шоколад так мы дадим кате э, пожалуй вот такую вот шоколадку такой цвет красивый сейчас подождите ксюша 100 тысяч лет открывает Слушай, открою это же 3000 лет придет. Катя постареет. Открыла рот. А лучше шоколад. А-а-а! Пыталась обмануть, но ничего не получилось. Просто это все отличается тем, что там ты съешь две дольки в рот. А тут вот одна идет. Возрастная. Смотри, вначале. Вот ты когда открываешь, ты вот так вот две дольки даешь. ну вот так примерно. Вот так, две дольки даешь вот так вот. А тут ты просто вот так одну дольку даешь. вот. Короче, забей. Поехали дальше. Ксюша закрывает глаза. Я правда не знаю, что тебе дать. Так, пошибуршим немножко. Так, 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 чтобы тебе дать. Сейчас, Ксюша, Катя 200 лет откроет. Кстати, мы еще сегодня пойдем бегать с фонтанами, расскажи. Делать он Как людям рассказывать нашу хрень? Ты ч? У ну, глаза от а, Как долго. Тысячу лет пройдет. Держи. Ставь аккуратненько. Да что ты Глаза не открывай, пока не отгадала. Это либо чисто вот с печенькой, хотя она... Надо... Молочный! Да? Угу. Да. Там доедай, кстати, с вот. да. его обломал. Зачем? Вот там. Mm -hmm. Сейчас пьем. Мы пьем битер племен. Раскрыли вам все тайны. Ваке. Если не пили, попробуйте. Так, я закрываю глаза. Честно, я правда закрыла глаза, просто лень держать. Я даю вот эту шоколадку. Ну oh, да. Дальше это шоколадка, ребята. Новая или старая? Пишите в комментариях. В комментариях. <laughs> Ой, сейчас пошли. Я даже поняла, что это. Это печень фаритовского. Да. Он, кстати, горьковатый. Да, он горчит. Я ее ломала. Да. Я поняла, поняла. Я ее ломала в вот упаковке. Я поняла, поняла. Поехали дальше. Я ее специально хотела разыграть. Ладно. Так, что, мне глаза, да? Я закрыла. Поздравляю. Поздравляю. Поздравляю, поздравляю. Поздравляю. Открывай от ротик. Нет, не открывай ротик. Нет, не открывай ротик. Это шоколадка, которую ты возьмешь. Мы с 17% расцвета сходим. Открываю. Я реально закрыла, просто мне неудобно держать. Это серьезно неудобно. Это вот так вот стоишь, руки прям аж болят. Руки болят. Ой, не знаю. Приборосик. А? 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 Как? Как? как так? за задела. Белый шоколад. Нет! Да, это был молочный, во-первых, шоколад, во-вторых, я его положила в пачку печеньки, соединила вот так все, и получилось, что какой бы ты попробовал, ты могла попробовать вместе и сказать что-то одно. Типа какой-то смешанный микс. Классно было. А, пока что я лидирую. Ну, да, нет. Ну, пока что ничья, и сейчас я попробую, я буду лидировать, возможно. Ладно, погнали. У меня закрытый Бега глаза глаза. Блин, я вот тут сгорела, вот прям я чувствую, как вот больно у меня проходится. Да? Ну не сгорела, вот как ты знаешь, что вот как будто царапина вот здесь. Тут еще полчаса. Будете открывать. Ай, открывать. Ай да по руке. Сделаем вид. Блин. Короче, Чёрт, вот. Это было больно. Вот. Слушай, мы снимаем видео уже, наверное, минут 30. И пока... Вот, вот, вот это, вот это. Я уверяю, там минут 20 есть уже. А минут 40, 20 грозится 40. 2 часа. Ну, неважно, ты еще посмотри. Ммм, не сделала. Ну, ты поймешь. Это белый шоколад. Ура! Нет! Это белый шоколад с молочным. Ура, все. Ничья пока идет. Так ты тогда попробовал только один вкус? Я у тебя два кусила. Ты один вкус попробовала. Ты тот только задела. Ты его вообще не взяла. Сначала на этот пошла, потом на другой. Ну, блин. А ты мне вот так два сразу сложила. Уже ничья. Хорошо, ничья. Ты так съела. все, высыпаю. Все, все. Ладно, мы еще разок сыграем. Потому что я хочу поесть. Стоп, а ты мне клубнику вообще еще не давала? Не давала. Да. Да. Ладно, глаза. давай ла-ла-ла. Закрывай. Глаза? Угу. это. Ксюша, хватит разглядывать. Закрывай глаза. Мне неудобно. Иду звать. Блин, у меня что-то под ногой. Это была беточка. Ты еще глаза открыла, посмотрела, да? да? вот так вот. Вот так отвернулась, посмотрела. Кстати, и травка и ниточка, все. Травка не линей, солнышко блестит. Это вот эта ласточка. Чеснок Сеня к нам летит. Сеня к нам летит. Да, Сеня к нам летит. Сеня. ты не отгадаешь, ты глаза не открываешь. Поняла? Да. Это так долго. Даже должна раскупать. Черт. па поставим да, другую. Пусть. Клубника. Правильно, тебя, кстати, не видно. Ты уже вот там, не так вот Так, ну давай еще мне разок. И все, и заканчиваю. Потому что ты начинала, но а мне закончила. Давай закрываем глазки. Закрыто. Мы уже все пробовали, поэтому нам не так интересно играть. И мы потом купим много шоколада, когда будет время. Уже не интересно, сто процентов Молочный? <з 1> <з 1> не угадала, белый шоколад. Ну, белый, я именно, да, ну. <з 1> Ладно. Ну, короче, считай ничья, потому что я один раз ошиблась, а на один раз. Да. Ничего. И всем, всем пока. пока. Ставьте... ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, вступайте в группу ВКонтакте. Пока. С вами была Катя и... Ксюша. До новых встреч! Пока! Пока!